Всем привет, ребят, с вами я, Давид. Ну или Репкил, или Юджи, Итадори насрать. Пофигу. В общем-то, я знаю то, что у меня был единственный ролик по Battlegrounds, это по ТСБ. И то я там был, наверное, с киллами. И у меня там было киллов 100-200 на тот момент, не знаю. В общем-то, это Heroes Battlegrounds. Добро пожаловать. И сегодня я вам покажу, как можно получить 3 бесплатные эмоции, расскажу, что это за мастерство у персонажей и... Что? Вот, и покажу способки секретного перса, которого можно выбить с босса Наму. Портал Варпа. Портал Варпа. Проснуться 3 раза. В общем-то, я объясняю вам. Смотрите, есть такая штучка. Вот. Вот она у меня сейчас белым горит. Так вот. Есть 3 персонажа, на которых есть замочек. Это зеленый герой, убийца героев и лазурное пламя. И объясняю вам. Вот эти замочки, это, можно сказать, улучшенные их версии. Вот у нас есть вот эта полоса, которая под сбросить квесты. И если там наберется 100%, то вы разблокируете этот замочек. Я уже разблокировал замок на деку. Это, если что, зеленый герой. Вот. Ну ладно, сейчас перейдем к тому, как получить 3 бесплатные эмоции. Даже 4. Открывайте эмоции. Тут сразу же будет следующая эмоция. Нажимаете. Вот она рядом. Купить эмоции с робоксами. И что за автомобильные ножницы? Ладно. Пофигу. Сейчас. Лучший звук когда-либо. Звука нет. Ладненько. Сейчас я найду это здание, это место. Так, попробуем туда. А там у нас... Кстати, можно получить еще тут Годжо Сатору на паблике. Вот, сильнейший Годжо Сатору. Вот. Годжо Сатору я даже не знаю, какой он сильный, потому что у меня его просто-напросто нет. Но я вам объясню, как можно получить Годжо Сатору бесплатно. Вот, подходите к этому Годжо Сатору, общайтесь с ним, если он по всему небу и земле, ты одинокий, почетный, так и есть. Лучшая удача через 24 часа. Это значит, вам не выпал этот Сатору Годжо. Но если он просто промолчит, значит, он вам выпал, как мне говорил мой друг. Вот, друзья, смотрите, я пришел к этому месту. Не секретное укрытие. Это не место встречи злодеев. Погнали, вылавываем. Тук-тук-тук, открывайте. Заманали. Короче, разговаривайте с этим грибочком. Он вам... Нажимаете код шрум, господи. Вот так зажимайте на эмоции какой-нибудь и... И все. У меня уже сколько, блин, эмоций. Моя самая любимая это свой 2 колокол и получить набор. Получить набор на каждом персонаже это разное. Но вот... Смотрите. Вот как-то так. А сейчас мы идем тестить портал Варпа. Портал Варпа. Ульта называется квантовый прыжок. И смотрите, есть даже мини-комбо вроде, но я его даже не знаю. Раз, два, три и опа! Бараш реальности. Самая крутая способка. Мне выпал этот персонаж, когда я убил 4 раза Наму. Что? Вот. Мне пришлось убить 4 или 5 раз Наму. Поэтому
Кому как везет. Моему другу пришлось 30, а мне так много не пришлось. Вот получить набор, кстати, на портал варпа. Ладно. Давайте посмотрим еще раз первый скилл. Бараш реальности. На. Кстати, интересный факт. Нам он появляется после 30 минут нахождения на сервере. Все, мы посмотрели, как выглядит бараш реальности. Портал Каскад. Так, теперь пространственный волейбол. И шлюз. Его, я как понял, можно использовать еще раз. Ну да. Какой-то недокомбо может тут, конечно, получиться, но я даже не представляю, какое. Это, господи. Я извиняюсь за этот кашель, просто я заболел. Кстати, как будет выглядеть на способности шлюз добития? Зараза. Думаю, добитие есть только на бараш реальности. Серьезно. Ну, пока я буду набивать ульту. Сейчас. Сейчас, друзья, мы посмотрим добитие на 4 фигак. Обычное добитие. Даже ничего интересного. Я почти накопил квантовый прыжок. Поэтому сейчас я вам покажу добитие на квантовом прыжке. И, возможно, даже сражусь с Наму. Но, возможно, на сражение с Наму у меня нет столько времени. Погнал. И вот смотрите. Погнали. И сейчас, смотрите, я вылечу за карту куда-нибудь. Подожди, погоди-ка, что? Ага. Ну что ж, ребят, теперь вы видите, в чем минусы портал варпа. О, господи. Не, лучше мне заткнуться. Ладно, давайте дальше попробую через чат. Время ульты. Используем квантовый прыжок. Погнали. Телепортируемся. Бам. И... О, киюшки. Погнали. Шлагмаун материи. Эту атаку даже Наму не может перебить. 17 дамага. Коллапс реальности. Это я знаю, что. Так, и сокрушить достаточно тоже хорошая атака вроде бы. Бам. И сейчас смотрите. Добиваем даму. Ой, Наму. Ой, даме. Даме добили. Да. И сейчас вместе с ним на луну. Давайте. Что? Ребят, я сделал какой-то баг. Что я, блин, сделал? Ну что ж, друзья, я вам показал, как работает этот персонаж. Что до сих пор была эта анимация. Ладно, всем пока, друзья, и удачи вам.